Просто я после встречи с тобой как-то вдруг повзрослел. Сдул огромный пузырь самомнения в крохотный шарик. Так бывает. Казалось бы, гордо, с размахом летел, а на деле во тьме по углам слепо, суетно шарил. Ты прости меня, что не успел рассказать о себе. Здесь у каждого драма своя и свое искупление. Кто-то, рухнув, ссылается на нестыковки в судьбе, кто-то, даже упав, доползает, сдирая колени. Я не знаю, кто я, но уверен, пожалуй, в одном: без тебя этот путь был погоней за зайцами в поле. Ты же тихо вошла, распахнула большое окно в настоящий рассвет без понятия правильной роли. И пусть мало осталось понять, равноценно взлететь, перестав малодушно топтаться, шагаешь, как чувствуешь. Иногда Бог внимательно смотрит на то, кто как смог догореть. Не сжигая вокруг отогреть – это тоже искусство. Я теперь, как в той песне, про ночь, про костер на краю, отдаю все, что есть, без расчета на бонусы свыше. Не цепляясь за время, люблю, нараспашку люблю. И твое многоточие сердца действительно слышу.